Обсудим тему. С гостем нашего эфира Алексеем Полевки к нам присоединяется академический директор Центра публичной дипломатии. Алексей, здравствуйте. Доброе утро. Приветствую вас. Алексей, ну что же, очень много эмоций вызвал тра план Трампа. Скажем так, очень много теорий вокруг этого плана появилось. Но вместе с тем, пока что это только план, который может подлежать коррекции, в том числе и со стороны Украины. И европейские партнеры также не сказали еще свое слово. Они, конечно, уже дали определенного рода реакцию, но я имею в виду коррективы и свои предложения э, в этом плане. У них еще не было такой возможности. И вот, кстати, сегодня. Вероятно, она появится. Алексей, насколько вы видите возможность реальной корректировки, качественной этого плана, вот, например, со стороны европейских партнеров? Ну, вы очень правильно подметили слово эмоции, потому что я считаю, что этот план, собственно, и форма его появления является как раз в основном для того, чтобы как раз вызвать эмоции. В принципе, ничего не изменилось. То есть нужно понимать, что все разговоры о мирном плане Дональда Трампа с учетом пожеланий России ⁇ это не более, чем попытки оказывать давление на Украину, играя в данном случае как бы на руку Москве. То есть на самом деле мы видим, что позиция Трампа радикально не изменилась ни на йоту с момента его избрания. Меняется его риторика, есть изменение определенной политической позиции в самих Соединенных Штатах. В связи с этим Трамп меняет свои какие-то моменты, в выступлениях, отношениях, каких-то действиях, но радикально его позиция абсолютно такая же, как была в феврале 2025 года. То есть Трамп считает, что он может найти какие-то точки соприкосновения с Россией. Россия для него не является большой проблемой, то есть Россия не является, по сути, для Трампа лично в общем-то, противникам. Соответственно, Трамп с удовольствием бы договорился с Путиным ценой и Украины, и Европы. И если еще есть возможность заработать каких-то денег, то Трамп и его окружение вполне могут на это пойти. Но у Трампа есть ограничения. У Трампа есть ограничения в виде внутренней политики. Есть определенные все-таки интересы Соединенных Штатов, которые не тождественны интересам лично Трампа. Здесь, да, есть момент в том, что стратегически для Соединенных Штатов, конечно же, Китай является гораздо более серьезным вызовом. И Россия рассматривается в контексте как раз сателлита Китая, где максимальное ослабление связи Китая с Россией в принципе на руку Соединенным Штатам. Соответственно, в целом, да, помощь Украине со стороны интересов Соединенных Штатов является важной, но не является критической. И Трамп лавирует в этом. У Трампа, в общем-то, внутренняя ситуация достаточно сложная. Здесь и все эти файлы Эпштейна и так далее. Ну и, конечно же, выборы в следующем году, которые Трампу нужно на чем-то выигрывать. Трампу нужны победы. То есть в данном случае совпадение двух интересов. Есть стратегические цели России, которые считают, что они могут дать Трампу какие-то такие плюшки, за которые Трамп будет готов давить на Украину. У Трампа есть цей нот по каким-то достижениям, то есть он обещал достичь мира. Ему в принципе все равно, каковы будут условия и что вообще будет происходить. Ему нужно поставить подпись, показать на камеры, какой он миротворец, и чтобы его кто-нибудь там на Нобелевскую премию выдвинул. И по сути дела все остальное Трампа мало волнует. Для Москвы это все та же история, которую нужно рассматривать в контексте информационного влияния. То есть здесь, опять же, ничего не поменялось. Советская традиция рефлексивных игр или же там рефлексивного контроля – это и есть вот проявление всех этих переговоров с Виткопом, с Трампом. То есть, по сути дела, это забрасывание в информационное пространство определенных тем, которые потом откатываются, обкатываются. Они должны вызывать как раз эмоциональную реакцию. И по сути всю эту историю нужно рассматривать вот именно в этом ключе как инструменты оказания влияния на Украину, на партнеров Украины, попытки давления таким образом. Опять же, если мы вспомним ситуацию, которая была весной с подписанием всех этих договоров там редкоземельных и прочих материалах в Украине с Соединенными Штатами, то вот где-то тональность была та же. Нужно все подписать срочно, иначе все пропало. И это типичная переговорная позиция окружения Трампа, такая, знаете, бизнесовый рекорд. Поэтому здесь, я думаю, ситуация повторяется, она сложнее для Украины, потому что все-таки ну, сейчас ну, есть и проблемы, в общем-то, внутри страны в контексте коррупционных скандалов. То есть Зеленский гораздо более ослаблен. Хороших как бы, предложений Зеленскому сформулировать трудно, поэтому как бы, эту ситуацию ослабления позиции Украины и позиции Зеленского нужно учитывать в контексте, опять же, вот этого давления на, прежде всего, конечно, на руководство Украины. Ну и здесь я думаю, что эта история она будет громкой, она вызвала огромное количество внимания, огромное количество обсуждений. По сути дела, эти обсуждения это вот такой себе белый шум, который работает как раз на эмоциональную составляющую. Это просто инструмент давления на одну из сторон. Я сомневаюсь, что этот план в такой форме вообще в принципе может быть как-то согласован и более того как-то внедрен. Другое дело, что Украина тоже не может откидывать этот план просто ну, ввиду его абсурдности. Поэтому, в принципе, заявление Зеленского вполне разумны. То есть он тоже играет в эту же риторическую игру, он признает важность всех миротворческих усилий Трампа. Ну а дальше будут уже какие-то обсуждения. Я думаю, здесь более серьезные разговоры. Они идут на уровне советников, на уровне каких-то представителей, которые, в общем-то, обсуждают реалистичные возможности достижения каких-либо соглашений. Пока на самом деле я очень скептически оцениваю такие возможности, потому что мы видим, Россия ни на не изменила свои требования. Россия считает, что они могут давить, у них больший запас во времени. Они давят на фронте, они могут переждать, пока Трамп там меняет свою позицию по 10 раз. И в этом смысле, если не удастся сейчас продавить Украину с помощью Трампа, то у них есть запас, по крайней мере, там до весны, потому что тяжелая зима, она так или иначе будет вносить еще больше напряжения в, в, внутри украинской повестки. И здесь, ну, это вопрос, конечно же, мастерства дипломатического со стороны Украины, вопрос. Понимание красных линий со стороны европейских, прежде всего, партнеров, и, собственно, американских, потому что все-таки в Америке есть много людей, которые понимают э, реальность, понимают важность Украины. Поэтому я не думаю, что Трампу, ну, как бы, удастся таким кавалерийским наскоком это продавить. А более того, технически, э, ну, это абсолютно неприемлемые вещи. То есть это, по сути дела отдать России все, в общем-то, все же то, что Россия бы хотела утвердить статус агрессора, легитимировав его достижения и так далее. Ну, то есть это тотальное разрушение всех основ и мирового порядка, и, в общем-то, каких-то базовых отношений между партнерами в виде Соединенных Штатов, Европы, там, Украины и так далее. Поэтому ну, как бы здесь очень мало места на достижение реалистичное в формате такого плана. Алексей, а вот какой момент? План Трампа по миру в Украине предусматривает, конечно же, гарантии безопасности по образцу НАТО, об этом сообщает издание ACSES. По данным обозревателей, речь идет о десятилетнем соглашении, по которому США и европейские союзники расценят любую масштабную атаку Российской Федерации на Украину как нападение на альянс. Это означает, что США и Европа смогут реагировать, включая использование военной силы после срочных консультаций. Кстати, вот вы говорите, что для Штатов Россия не является угрозой. Не знаю, а как репутация, например? США достаточно долгое время, мы с вами это еще очень хорошо помним, называли мировым полицейским, и тут полицейским просто так откровенно на глазах у всего мира пренебрегают. Долгое, длительное время водят за нас, соглашаются на переговоры, передумывают. Тут тоже, мне кажется, есть своего рода определенная угроза. Что думаете по этому поводу? И кстати, вот эти вот гарантии безопасности, которые будут прописаны в этом мирном плане, а кто и как будет контролировать процесс, тоже. Немаловажный такой. Ну, это абсолютно правильные вопросы. В том-то и дело, что подобных ответов нет, потому что вопрос контроля всех этих соглашений, в общем-то, выносится за пределы этого плана. Здесь, ну, в том-то и дело, вот вы сказали, смогут там Соединенные Штаты и НАТО реагировать, смогут, но захотят ли. То есть здесь не вопрос даже поддержки Украины, а, собственно, вообще вопрос дееспособности НАТО в эпоху Трампа. И это прекрасно понимают и страны НАТО, особенно в Европе. Поэтому мы видим достаточно активные, на самом деле, попытки перестроить систему безопасности. Мы видим новые инициативы на уровне европейских стран. Ну вот вспомню хотя бы Joint Expedition Forces, которая это Северная Европа, Британия, часть стран Центральной Европы. Это поиски тех форматов, где НАТО де-факто может быть недееспособна в качестве единого института, но страны, члены НАТО смогут взаимодействовать и отвечать на угрозы в ситуации возникновения таковых без решения общих самого НАТО. Поэтому здесь на самом деле это огромный как бы, комплекс проблем и вопросов, на которые, в общем-то, у стран, ну, по крайней мере, Европы нет пока хорошего ответа, но попытки решения идут. Вопрос в том, что Европа реагирует, как всегда, слишком медленно, слишком поздно и так далее. Это та слабость, которой пытается пользоваться Путин. С точки зрения полицейского в виде Соединенных Штатов, ну как раз здесь полицейский занимается рэкетом вместе с агрессором и насильником. И знаете, здесь функция полицейского давным-давно утрачена. Более того, ну, здесь можно понять как бы, те изменения во внешней политике Соединенных Штатов, исходя из понимания того, что Соединенные Штаты как раз и хотят уйти с функции этого полицейского. В общем-то, здесь позиция Трампа и его сторонников в этом достаточно как бы, ясна. Соединенные Штаты считают, что в принципе их сфера интересов не распространяется на весь мир, у них более прагматичная повестка, то есть они не готовы, как говорит Трамп, платить за безопасность всех своих там союзников и партнеров. Соответственно, они пытаются максимализировать такой коммерческий эффект своей силы. Ну, я думаю, что в целом это разрушительно для и внешней политики Соединенных Штатов, и, в общем-то, для позиции Соединенных Штатов, и здесь Трамп просто напросто разрушает ту основу, на которой, в общем-то, сила Соединенных Штатов после Второй мировой войны и базировалась. То есть это не только военная или экономическая мощь, это прежде всего система альянсов и союзов. Не Соединенные Штаты, которые были ну таким может иногда с большими вопросами в каких-то своих действиях, но при этом надежным партнером для огромного количества стран. То есть Трамп это разрушает, и это одна из основных проблем сейчас для ну, практически всех союзников Соединенных Штатов. Именно поэтому мы видим активную ну, деятельность со стороны как бы многих стран. Если говорить о Азии, мы видим, как активно включается Япония. Есть не только с со Соединенными ну да. Штатами, но со странами такими, как и Южная Корея, там Филиппины, попытки нахождения новых моделей оборонных каких-то форматов взаимодействия, учитывая позицию Трампа. Алексей, спасибо огромное, спасибо. что нашли возможность присоединиться сегодня к нашему прямому эфиру. Алексей Полегкий, академический директор Центра публичной дипломатии, был гостем прямого эфира на телеканале Freedom.